Всім здорова, і це канал Ілля і Коля. І сьогодні я хочу зробити обзор на дві ігри. Ну, в Друге відео я буду показувати на Mortal Kombat, а зараз буду показувати про Гансер Векс про цю гру. І сьогодні оце. я хочу сказати десь, будь ласка, ставте нам під нашим відео. Лайки, будь ласка, я прошу. Просто я ж казав, як я пишу, там тільки 9 лайків, і я ще не можу викласти просто відео. А для Ютубу треба відео. Так що я зроблю. Не буду довго затягувати і пішов. І в нас трохи буде, відео буде по, про обзори. Давайте, раз, два, три. Про цю гру. У мене нема руб прав на планшеті, у мене не хочу установлюватись і що я. не могу бачить, то снимаю так. На все видео снимаю, выкладываю только на телефоне. А то так я снимаю. В тигре окажу я, я мастер дрифту. Нажаться. Простите, что такое осветление, ну, такое, наверное, плохое. Чего оно неплохое, не знаю. Короче, если что, то простите. Не мог. Вот такие у нас делухи. Так, давайте посмотрим подарки. Все подарки у нас. Так, и споришь, я сейчас получу кристаллы. Ба, а я же говорил. Сейчас продолжить. А все я вижу. Ой-ой-ой. Давайте отстреливаться. Мы сейчас выконаем на базуку. Мы продолжим и двигаем. Вот мы хотим на такую пушку поиграть у нас есть она? Не. Так. Ей, простите за рекламу, вылезают. Так, используется снайперка, используется дробовик. У нас трохи нету. Дробовик тут используется. Так, тут тоже. Тут тоже. Это тоже. Так, что там у нас? Сейчас используется вот это. И Чип -чип -чип -чип. Треба да еще подавиться. Ага. Ну все, готово, давайте приступаем к игры. Миссия. Йоу. <смех> <смех> Бойня в трейлере парк. В парке. Бойня в трейлере парке. Ой-ой-ой, смотрите же. Я шо снайпер буду. Так, уничтожи как можно больше целить. Таких где они эти цели? А, Знаю, только есть. Да, есть. Ой, я не в приличное место стреляю. Конечно, простите меня за это. Я не хотел. Со мной вырвали. вырвали. Опа, куда я попал? Опа, вон же один. Ё! Что за гранаты вы видели? Это, походу, инопланетянские гранаты. Так, пока 4. Счет 4. Хорошо, смотрим, смотрим, смотрим. Я с крыши не хочу выходить, потому что... Иду потратить что? Так, и где вы все тут? Короче, дробовичок. И пробую всех на обстрелку брать. Где вы, а? Э? в, а, эй, э, вы. Я, чу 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 только копы ненавижу. Нет. Так, нет. так тихо. У меня уже копы. бабло выпало. И сзади еще один стоит. No, ну, это полицейский. Винзар его Илюха выиграл. Ага, э, простите, я, ну, снимать не мой друг. Колька, а, э, окей, э, брат мой, пах. Продолжить, блин, no, Так, no -э, смотрим, мне должно что-то дать. И мне дать, походу, такая пушка, походу. Она не знает. Что мне вы дадите? Ах, вы же ничего не даете. Пошлите за такое вычисление. Так, давайте бакер посмотрим, может быть. Может, я байкер? Он вон спит один. Байк, ой-ой-ой. Я ненавижу музыку. Ну, вот это не ну, люблю, видите, я такое радио. Нажимаешь, и там он типа переключается туда. Снизу. Да, и там я выключу. Там есть такая кнопочка выключить. И что я хотел в этом видео рассказать, показать, что эм, в этом видео я хочу показать, как в стиле игре зарабатывать бабло наилучшим способом. Я такая на машину 142 тысячи, она стоит. Я сейчас ее найду или же покажу. А и милицейская тачка, она тоже стоит сто тысяч. Вот я хочу вам сейчас ее сейчас найти и показать, куда надо ехать, чтобы ее продать там она продается в... там по коли... я игра покажу если вы смотрите это видео и вы не играли эту игру там очень сожалею, эта игра такая крутая скажу я гтлачки бесплатно в плеймаркете и когда найдете вот всю машину да и у вас там на все, карте появляются да, такие гараж... гараж короче гараж я вам покажу дорогу до него цены не на да 83 тысячи будет что это так мало я говорю я не хочу продавать ее так просто так тратить деньги то есть время так 7 минут я буду снимать только по 15 минут 20 можно дольше не надо доставка боже еще 5 минут ну где машина 13. Очень двигайся. Насим. Как сами видите, как я еще... ничего пока не нахожусь. Я в всей игре просто мастер дрифту. Так, снова держи тоже. Ну поеду дальше, трофель. Видите, у нас такие карта в GTA. В Вегасе. Если хотите скачать, то игра называется Гангстер Вегас. Можете себе на листочек записать, чтобы скачать. Вы можете заботиться, как называете. за такие лайк. Не сперечайся. Это было крутяк Только я врезался. Знаете, я покажу, где... Э, вы думали, что в этой игре... Да, э, знаете, что в GTA на самолетах? Просто GTA в там... Э, в комментариях мне напишите, что там можно на самолетах летать, чи на как каких-то таких... Летать, короче, можно. Вы такие мне в комментариях напишите, окей? В него кто-то уже стреляет. А где тут такие и, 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 а, аэропорт, аэропорт, блин, я тут блин трохи не могу. Вернуть. А вон и самолеты. А вон и самолеты. Это водяной. А... Это Оце... простой такой. Я сейчас на нем а, и покатаюсь. а подождите, И вон еще два. Самолет такой. Я хочу на водяном покататься, вот на этом, червоном. Ой, боже, вылетел. Я вам сейчас дощу покажу потом. Прикол один. Фу, крепкий, говорил он сразу, эти самолет. Угу, я тоже так летал, летал один раз, тоже так разрубилось. Тебе треба на другой самолет. Йой, заговорился я случайно, простите. А, вот там еще один надо стоит. Так, я сейчас быстренько добегу. Зупню. Вот, если хочете ускориться, типа, чтобы бежать, значит, он так идет просто. А вот видите, у нас такая кнопочка бежать, если он плохо видно, то простите. Вот такая. А там кулак, чтобы бить. Что, что такие самолеты? Ну, окей. Простите, я уже не смогу на воде я побыть. Вот это не можно. Дуже <связать> богато налетает, и бы может бензин закинчить если... Нема бензин. А, а, ну да, а? без Бензин. А? Еще я вам хотя бы показать, смотрите. тут можно. Леся. -а -а -а! Она кричу, кричу. Вин умер. Умер. Бачит, Вин умер. Азар, посмотри видео и все. Вот мы возвратились, реклама посмотрели, возвратились, бабло не тратили, как называется. У нас версии не будут такие долгие, по 30, по 20 минут. Так что 15 минут и максимум. А по 10. И вот по 10 минут. И зараз я буду искать вот с хром, по мартулкам, и по нее тоже буду. Да, потом им будет своим другом Коли. Ну, нет, я зараз сам буду снова буду. Да, он зараз снова он сам будет. Это будет. Не буду. А потом мы будем видеть... А потом мы будем видео снимать про Майнкрафт. Как играть двое. Может и трое. Опа! Дрифтану, дрифтанул, прикиньте, в эту сторону я знаю, хотел. За такие треба лайк. Если поставили вы лайк, то подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пожалуйста. Хорошо, а то мы -то по 5, по 3, 2 лайка на каждом видео, и все. Лайки ты мне видео, пожалуйста. Чтоб набрало 10 лайков, Сейчас дай рекорд. А не могу не больше предложить. Даже 20, 30. Да не, боже. Когда уже будет у меня по 20, по 30 добираться, тогда я буду говорить по 20, 20. И еще на видео я дивлюсь, я всегда говорю, что там тысячу лайки, 100 лайки. Да, прикиньте. Ну, брат смотрит, Меньше. Короче, такие, а тысячу лайков треба набрать. А, маленькую 10 лайков. Давайте. Наберем 10 лайков и выйдет новое, новое видео. Уже покрутей будет. В целом по реали, да. Уже у меня остается СК, ну, права, ру, права. Вот мы на 14 минут доступая и давайте я уже буду заканчивать это видео. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, да, подписывайтесь на канал и всем бай-бай!